Видеодемонстрация беспроводного HDMI удлинителя WMF1212 и WMU1212. Принципиальное отличие в том, что одно устройство работает в Full HD, а другое 4К. Дистанция работы устройств, то есть приемника и передатчика, составляет до 100 метров в прямой видимости. Также они работают через стены, то есть если нам необходимо изображение транслировать в другое помещение, то с этим можно запросто справиться. Также имеется функция ИК для передачи инфракрасного сигнала, то есть если мы условно приставку телевизионную ставим в одну комнату и хотим ей пользоваться в другой комнате, то данное устройство позволит это сделать. Имеется функция КВМ, то есть нам можно подключить клавиатуру, мышку к приемнику и пользоваться. В данном случае сейчас подключена мышка беспроводная к приемнику, и я работаю на ноутбуке. Передатчик может быть подключен напрямую к ноутбуку, и тем самым дополнительное питание не нужно подавать, либо можно подключить питание из розетки, и он будет работать через питание. То есть тут уже вопрос коммуникации, то есть как кому удобно скоммутировать устройство. Какая-то настройка не требуется, никакого программного обеспечения тоже нет. Устройства могут работать как в зеркальном, так и в расширенном режиме. При необходимости один передатчик может быть подключен к 4 приемникам и, соответственно, на 4 телевизора либо монитора транслировать картинку с одного устройства. Ну, то есть, допустим, у нас необходимо вывести изображение, там, не знаю, с ноутбука, компьютера, либо ресивера на 4 экрана, то благодаря этим устройствам мы запросто сможем с этой задачей справиться.